Итак, всем привет, с вами я Артем. Как понимаете, мы сегодня с вами поиграем в игру My Garage. Да, потому что с двигателем V8 что-то не сдается. Потому что или я не смог его собрать, то есть как надо, забыл какие детали, то я не смог найти кузов. Короче, с V8 одни проблемы. И он вообще стоит, если его собирать с нуля, 7000. А кузов за 3000 вы найдете только на свалке. И то не факт, что там будет водительское сиденье и все то, что вам надо. Да. Поэтому я решил то, что мне пока есть до V8 далеко. Да, но зато теперь я вам покажу, как собрать мотоцикл с нуля. Закрыто. Вообще буду собирать L500. Так, ничего не будем ставить. Двигатель. Опа, все. Начнем с кузовщины. Если... Да, все это он. То есть, во-первых, надо купить вот эти вот детали. Покупаем просто весь кузов. Кроме вот этого вот всего. Это мы будем ставить в последнюю очередь. Аксессуары, ну, да, аксессуаров нам тоже далековато. Интерьер, ну, это же самое по сути. Так, начнем с подвески. Если я не ошибаюсь, то надо будет одно такое. И одну такую, значит, да. Покупаем абсолютно вот это вот все. Да, берем нашу раму, будем собирать все в гараже. Да, и это нам все уже вышло, грубо говоря, в 1500. Ну, как бы по-моему, эта машина-то, ну, этот мотоцикл того стоит, потому что он офигенный. Да, кто не играет в эту игру, советую в нее поиграть, потому что выходит здесь обновления, и обновления достаточно прикольные. Все, скинули все сюда теперь. Сейчас установим все на кузов, а после кузова установим все уже. Будем делать подвеску. Так, думаю, надо начать нам с бака. Ну, по-моему. Так, ключ. Да, как мы сейчас сделали новую игру, поэтому у нас как бы было 10 тысяч. Так, бак закручивается, да, у нас одним болтом. На всякий случай надо проверять это. Потому что бывает и такое, то, что вы думаете, что он закручивается на один болт, но на самом деле он закручивается на 5. Так, теперь ставим вот эту запчасть. На ней держится передняя подвеска и тому подобное. Теперь ставим передние амортизаторы. Да, будем сразу же все устанавливать. Потому что нефиг время тянуть. Перед тем, как делать амортизатор, все это. Я имею в виду то, что нафига сначала делать кузов, потом это, если можно делать все сразу.
Да е-мое. Ну, кстати, уже более-менее вырисовывается кузовочек, я тебе говорю. Поднимись. Или ты не хочешь? А, типа с ключом ты эту раму не поднимешь, да? Фу, блин, капец. Так, теперь давайте сразу установим с вами руль. Вот такой вот у нас руль. Вот. Да, это у нас получается спортбайк, поэтому вот так вот он у нас будет выглядеть красивенько, мощненько. Да, валить он у нас тоже будет красивенько, мощненько. А какой у нас тут справа? Я, кстати, почему-то не нашел левого амортизатора вот такого. А хотя он должен быть. Так, если я не ошибаюсь, то у нас двигатель идет на 250 кубов на нем. Ладно, давайте попробуем на всякий случай вот так вот его поставить. Ой, прикиньте, ставится. Леху домой. Да, у моего друга есть как бы тоже мотоцикл. Ну, грубо, ну, у какого друга, у брата. Да, мотоцикл тоже на 250 кубов. Я хочу попробовать сделать мотоцикл, как у него. Да. И нет, не подумайте, это не какой-то галимый жак. Это прям спортбайк у него, по сути, на 250 кубов. Все, мы с вами установили подвесочку уже. Почти, ну, абсолютно все, можно сказать. Думаю, колеса можно поставить в последнюю очередь. Да, и почему-то он у нас не хочет держать равновесие, я не знаю почему. Ну ладно. Так, ну вроде по подвеске мы с вами все сделали теперь. Ну, по тормозам тут у нас все понятно. Цилиндр. Это. Короче, начинаем с двигла. Я бы сейчас просто начал скупать все, но я так думаю, то, что это нам не надо. Вот клапаны. Но заметьте, вот здесь вот есть два вида вот этих вот двигателей, поэтому вы это на всякий случай смотрите, что вы там покупаете, а то будете, как я. С 1000 кубов. Смотрите. Если я не ошибаюсь, то у нас 500 куб. Да, все. Кстати, в игре ошибаются. Это, если я не ошибаюсь, то это 250 кубов, а 500 цц, это то есть у них в Америке в 2 раза больше, типа. О, все. Не забываем Porsche. Теперь-то я покупаю абсолютно все. И я хочу посмотреть, сколько нам это все выйдет. Стой, головку цилиндров я взял.
все. В итоге нам это... Вот это все нам вышло, грубо говоря, тоже 1500. То есть как и подвеска, и то есть кузовщина вся. Мотоцикл, кстати, немного у нас денег заберет. Я это знаю точно. Да. Я уже пытался его собрать. И, кстати, у меня это получилось, но у меня была одна проблема. У меня не хотел ставиться поршень. А когда он ставился, он, то есть, все за детали, на которых держится поршень и тому подобное, они просто начинали летать со стороны в сторону. Да, то есть они вот так летали по всему гаражу. И я думал, что это какой-то баг. Ну, собственно, так это и было. Так, смотрите. Я вам сразу же говорю, с самого начала никогда не ставьте двигатель в раму. Ну, это как бы у вас, наверное, не получится, но все равно советую не ставить. Вот, чтобы не перепутать, это у нас коробка передач А500 ЦЦ, то есть 250 кубов. Оно будет снизу написано желтым шрифтом. Не перепутайте с 500 кубов или же с 1000 ЦЦ. Потому что это, то есть она может сюда подойти, но это еще не факт. Да, я такую ошибку уже сделал. Я думаю, почему мой мотоцикл не хочет собираться. Так, коленвал. Не, кстати, в мотоциклах я полнейший ноль, а в машинах я шарю, да. Но вот в мотоциклах я ноль. Вот на этих вот деталях будет держаться стартер, коленвал, как вы заметили. И, кстати, стартер, как и коленвал, почему-то ничем не закручивается. Я, если честно, этим удивлен. Прям очень. Но не настолько, как в первый раз. То есть первый раз, когда ты собираешь двигатель вот этот вот, ты прям удивляешься каждой детали. Ну, потому что, как бы, по сути, ты первый раз это делаешь, у тебя вроде бы уже все начинает получаться. Вот с самого начала, прикиньте. Тракторок поехал. Так, значит, распредвал не сюда. Он с той стороны ставится, нифига себе. Так, ладно, наверное, рано. А этот вот сюда вот, да? Где-то вот сюда вот. Или вот сюда вот. Может, он внутри ставится? Нифига себе, перевесило сразу же. Кстати, заметьте, когда мы закручиваем какую-либо деталь, ну, когда она не закручена, мы только поставили, эта фигня вниз, то есть падает. Как это было сейчас. А когда мы закручиваем эту деталь, она сразу же держит равновесие. Так, ладно. Теперь я могу поставить распредвал.
Так, ладно. Да, кстати, большая часть двигателя это коробка передач. Вот эти вот головы цилиндров, все это там нефиг собирать на самом деле. О, еще один падальщик. Вот, держи равновесие. Так. Надо сюда еще что-то поставить, но я не знаю что. А, я понял, что. Смотрите, мы когда будем сейчас одевать вот эту вот коробку, эту вот часть. Смотрите, уже что-то вырисовывается, думаете, да? Значит, правильно думаете. Но я забыл, как... А, вот на болтах она. Так, вот тут у меня уже возникла проблемка. Встань на место. Я не могу найти все болты. Так, ну вроде бы, значит, мы все закрутили. Теперь-то я могу поставить распредвал? Нет. Так, теперь ставим эту дебильную крышку, которая у меня никогда нормально не ставилась. Ой. Прикинь, с первого раза поставилась. Так, я там видел какой-то болт. Показалось. Вот эту шнягу надо ставить. Нет, стой, смотрите, это у нас масляный фильтр. А это дебильнейший двигатель, который всегда падает. Блин, я что ли не тот генератор взял? Значит, вроде бы... Походу, что-то рановато закрутил. А где генератор? Вот он. Так. Мы установили с вами, значит, генератор. Я знаю, то, что должна быть маленькая штука, которая ставится на под масляным фильтром. Ну ладно, если ее здесь нет, значит пофиг. Значит, ее здесь нет. А если двигатель не заведется, я не виноват. Где-то тут была крышка. Так, Миша. Все фигня. Разбираем его.
Надо сначала попробовать все детали, как я делал в прошлый раз. А не сразу же все закидывать. Ё-моё. Так, клатч. Так, стартер. Почему он вылетает, блин? Так, ну вроде бы теперь нам осталось только поставить поршень и еще, ну, пару деталей и все. Я имею в виду именно про двигатель. Ты задолбал, что ты переворачиваешься все время? И вот так вот в прошлый раз я с ним провозился, наверное, часа 2. Так, давайте поршень. Давай поршень ставься. Черт. Залезть внутрь и его загрузить. Нам игра не дает его загрузить, начинается найдет эту крышку. О, он на месте стоит. Офигеть. Он опять отпал. Я не удивлен. Надо здесь что-то снять все. Да, опять? Ах ты ж ё-моё. Нет, все равно, блин, не хочешь ставить. Что такое? Странно, в прошлый раз он легко мне все сделал. Даунский поршень. Из-за тебя разобрал всю коробку. По-моему, вот самое дебильное, что есть в этом моторе, это поршень, из-за которого все вылетает.
О, да ладно. Он поставился, смотрите. Так, ладно, пофиг. Вот здесь вот что-то должно быть. Стартер. Вот это байда. Вот это да. Мне интересно, как нашему персонажу удается поднимать все это. Может быть, он какой-то бот. Все, ура! Все, теперь ставим вот эту часть, последнюю, третью крышку нашу. Ну, не в смысле третью крышку, а просто крышку. Это же третья запчасть, типа. Капец какой-то. Теперь вот это надо. Альтернаторная. Тратораторная. Так, все, ура. Мы с вами сделали коробку. Нет, наоборот, надо сначала эту запчасть. Да, ну нафиг, Цепгерен тут нужна. Фу, я уже испугался. Так, все, что-то вот нам еще надо. Герлевель. Какой герлевель? Это же ножка передач.
Так, ну, ребят, смотрите, мы с вами уже сделали двигатель. Нам осталось поставить до карбюратора свечу. Карбюратор и свечу мы с вами можем поставить уже, когда он будет у нас установлен. То есть здесь. В нашей раме. Так, все, теперь нам остается только поставить тормоза и тому подобное. Давайте лучше его поставим где-то вот здесь вот. Так, теперь берем наш карбулятор. Так, ключ он здесь. Закручиваем его вот здесь вот. Теперь воздушный фильтр. Все. Поставили карбулятор. Так, теперь пеги. Как они здесь написаны. Я их называю подногами. Да, так. Так, 20-я фронтовая, это у нас, то есть передняя. Да, 19-я. Ох. Так, это у нас 19-я передняя. Так, короче, ребята, я думаю, в следующей серии мы с вами займемся тюнингом мотоцикла и вообще покраской, всем этим. Я за кадром закончу все, поэтому давайте, до скорых встреч.